Тривалі вихідні, якими цього року на новорічні та різдвяні свята за традицією побалували українців, закінчилися, і тепер доведеться їх відпрацьовувати. Кілька тижнів трудитися по шість днів. Як налаштувати організм після тривалого відпочинку на роботу? Далі поради від психолога і самих лозівчан. Любого чоловіка по-разному. Я от такої чоловіки быстропірістрась на все. і на плохо, і на хороше, без роботи нікуди. Это наше будущее и все только для людей. Ну, наверное, просто работа должна быть не в тягость, а, ну, хотя бы не в тягость. Если на работу идешь, и это твою, то, в принципе, да, будет, будет просто проще. Если на работу как на каторгу, то как бы себя не настраивал, все равно будет тяжело. Поэтому, наверное, нужно искать работу по душе, и все будет хорошо. Смотреть кинокомедии советские, вот, и слушать песни хорошие, добрые, и будет хорошее настроение. Это вечером, да? Да, ну и вечером, там, в течение дня, там, как... Вот. Не смотреть новости и не думать о бюджете на этот год. Да, нужно сейчас очень сложное время, поэтому нужно искать положительные моменты и создавать себе настроение самому. Знаете, как бы включайся, и все хочется услышать и новое узнать, но в голове голова такая встает, чтобы ученики включались, им надо много задавать. А две недели отдыха это еще не значительно, чтобы так вот опять тяжело было привыкать, надо очень долго отдыхать от этого. Сколько, например? Как минимум три месяца как летние каникулы. А после летних сложно? А вот после летних сложно. Хорошо, конечно, но отдыхают люди. Но а с другой стороны, это же ну, в наше время это все отражается на зарплате. Сложно утром просыпаться, а так в принципе нормально. Я семейный, детки в принципе привычно. Утром рано вставать и ночью. Утром просыпаешься, конечно, уже тяжело, но ничего, переживем, адаптируемся, все будет нормально. Ну но отдыхали же, придется теперь отдавать долг государству. Да, организм, в принципе, нормально просто вот э, физиологически адаптируешься, когда отдыхаешь неделю, потом с утра и нагрузка шестидневка будет рабочая. Не знаем, посмотрим, первый день хорошо проходит. Те люди, которые активно действовали, обычно быстрее переключаются. Да? Если ходили куда-то на коньках кататься, смотрели фильмы, встречались с друзьями, активно ездили, двигались, они потом быстро впадают в тот же ритм, в котором были, и также продолжают его поддерживать. Но если человек просто долго сидел за столом, много спал, сидел возле компьютера, пролеживал на диване какие-то свои часы, ничего не делая, и потом вернуться в ту же жизнь, которая была с ее ритмом, это очень сложно. И для человека это новый стресс, и создается сопротивление. И особенно тяжело тем людям, которые употребляли большое количество спиртного, жирной и сладкой пищи. Потому что организм был загружен, все время работал, несмотря на то, что человек, возможно, ничего физически не делал. И человек переживает этот тяжелый период, стресс, еще зима, много одежды. Одним словом, вместо того, чтобы радоваться и легко проводить праздники, человек страдал, причем страдал по собственной же инициативе. Для того, чтобы легко включиться в жизнь, необходимо за два дня до конца каникул, а лучше еще и за три дня, начать кушать обычную пищу, ту, которую вы кушаете каждый день, в том же ритме. Завтрак, обед, ужин, легкую, нежирную, больше легких напитков, типа чая или компотов, узвары раньше пили витамины кушать, например, апельсины или еще какие-то фрукты, больше проводить время на свежем воздухе, гуляя с детьми, и поменьше сидеть у телевизора или лежать просто ничего не делая. И обязательно ложиться спать в свое привычное время, не сидеть ночами у телевизора или компьютера, а, например, в 10-11 часов уже спокойно себе спать, вставая в привычное время. Таким образом, вы избавитесь от стресса, плавно войдете в хороший свой график, в котором вы раньше жили, и ваша трудоустройство Давай діяльність в новому году. буде продуктивною, активною, замічательний. Принесет вам очі много плодов, яких ви будете ждать і отримать. Ось такі справи у цьому випуску. Крапка та життя весь час готує нам новини. Нам залишається їх зібрати. Ми робитимемо це із задоволенням. Тож до зустрічі традиційно у п'ятницю.